Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня буду готовить очень вкусную закуску. Перед такими помидорами никто не устоит. Давайте готовить! Для рецепта понадобится 2 куриных яйца, 2 средние помидорки, твердый сыр грамм 50, 1 плавленый сырок. Также понадобится укроп, у меня он замороженный, это для украшения блюда. 2-3 столовые ложки майонеза, здесь у меня соль, базилик, чили, специя, также 4-5 зубчиков чеснока и подсолнечное масло. Для начала берем одну чайную ложку масла подсолнечного, выливаем сюда, сюда же 4-5 зубчиков чеснока и добавляем специи. Все это хорошо перемешиваем. Вот так смотрите, как получается. Можно вместо чили взять еще черный перец. Будет очень вкусно. Итак, отставляем, пускай это все настаивается. Натираем куриные яйца на терке. Высыпаем все это. Теперь нужно натереть плавленый сырок. Высыпаем и хорошо перемешиваем. Добавляем майонез, немного соли и хорошо перемешиваем. Готово. Смотрите, отставляем это в сторону и занимаемся помидорами. Помидоры нарезаем кольцами вот таким вот образом. Вот так. Буквально пол сантиметра, чтобы хорошо держалось. Вот так. И делаем это со вторым. Вот так. Видите, все держится вместе. Это можно обрезать. Вот такие получаются помидоры. Смотрите, как хорошо держится. Буквально вот пол сантиметра. Теперь нужно помидоры разложить по всей поверхности блюда, в которое мы будем подавать эту красоту. Теперь берем чеснок. Смотрите, как он уже замариновался. И промазываем каждый помидор. Немного распределяем по всей поверхности. Теперь выкладываем яйца с сыром. Получились такие помидорки. Теперь немного посыпаем твердым сыром и украшаем укропом. помидор. Довольно-таки быстро, просто и легко. Все, как я люблю. Спасибо вам за просмотр. Пора кушать вам. Всем пока.